свадьбу, видите, футбол тоже не обошел. Не исключено, что снова замахнутся на Евровидение. Бурановские бабушки возвращаются на сцену с новой песней «Motherland», в переводе на русский «Родина». Вот отрывок будущего хита. Не услышала я все-таки «Motherland» вот в том отрывке, который был сейчас в эфире. А песню «Бурановские бабушки» записали вместе с молодыми музыкантами из Ижевска. Проект показался им необычным, так как к электронной музыке они не привыкли, но с записью в студии все же справились успешно. Слова для песни сочиняли все вместе, и, как признаются музыканты, многие идеи предлагали сами бабушки, хотя участницы коллектива готовы к самым необычным экспериментам, ближе им все-таки простые частушки. Штучки добавили сюда. Ну, тут танцевать должна бабушка, конечно. Пока бьется мое сердце, буду.